С сегодняшнего дня перекрыты все направления для движения автотранспорта по территории пешеходных зон, которые официально были вызначены исполнительным комитетом. И с сегодняшнего дня заезд на территорию данных улиц будет происходить через переулок Терезова, где стоит автоматическая система управления движением. Значит, что касается заезда в пешеходную зону, с 6 утра и до 8 утра 2 часа времени, когда это устройство находится в опущенном состоянии и любой желающий может подвести какую-то продукцию в магазин, какие-то строительные материалы, ну то есть для своих хозяйственных целей использовать территорию пешеходной улицы. Все остальное время э, сюда попадают только люди, которые зарегистрированы за по адресам, указанным в решении исполнительного комитета. Это улица Соборная, жилые дома, Воскресенская, и частично также сейчас и на Терезова и на 9 мая. Где жилые дома и жители, которые не имеют другой возможности попасть к своим домам. А для всех остальных э, заезд забороненный. Экстренные службы на диспетчерском пульте э, кругло Суточно находится диспетчер, который имеет возможность через видеокамеры видеть, кто подъезжает, если это касается спецслужб, там, скорая помощь, пожарная охрана. Они, инкассаторы, они пропускаются без каких-либо дополнительных условий.